Життя непростим, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Дини виникає хобі і навіщо? Хобі звична частина нашого життя, що допомагає реалізувати свої схильності та набути душевного комфорту. Хобі відображає наші реальні бажання, які з якихось причин не реалізуються у повсякденні. Так інженер-електрик, колекціонер стародавніх монет, скоріш за все зміг би бути хорошим істориком. А жіночка, що опікується кволими тваринками, ймовірно, могла би стати медиком. Як то кажуть, за покликанням. Згадаємо, чим ми хотіли займатися в дитинстві і чим ми займаємося зараз. А чи не нагадує хобі якраз наші дитячі мрії? Хобі більшості людей компенсує щоденну зайнятість справою, до якої вони байдужі: нудний робочий день, чи нарешті пробіли в особистих стосунках. Від сімейних конфліктів чоловіки тікають рибалити, а жіночки впадають у бісероплетіння чи розпис галичиків. Такі в якійсь мірі вимушені хобі. есть в будь-якому разі хобі виникає за умов неповної самореалізації. Кожен має свій шлях, хтось дійсно знаходить себе у світі настільки, що не має потреби включатися в іншу діяльність та віддавати їй сили, почуття та емоції. Хтось покладається на хобі у пошуках відчуття щастя та гармонії, бо це приємний шлях, що приносить в життя елементи гри, посилює творчу активність і допомагає сперигувати погляди на життя та вдосконалити способи поведінки. Що ж робити, коли наше захоплення вступає в конфлікт з цінностями життя, і при цьому воно досить делікатне. Вообще, вы хобби. Хобби это классная штука, потому что когда у нас есть хобби, мы это возможность получить удовольствие и э, немножко украсить нашу повседневную жизнь. И наоборот, вопрос в том, что когда человек не имеет хобби вот это вот становится грустно. Это позволяет нам эффективнее работать, не зацикливаться на том, что вот я работаю, я устаю, то есть пойти и получить удовольствие. То есть хобби могут быть разные. Это может быть от, сбора марок, открыток, значков. И хобби может быть просто встретиться с друзьями там, раз в месяц, сходить на вечеринку, увлечение там, разведением цветов. То есть они бывают разные. И вот вопрос того, что, что такое хобби, что такое зависимость, там вот есть очень тонкая грань между этим. То есть само хобби – это получение удовольствия, это возможность посмотреть по сторонам, расширить свои границы и получить ресурс, и ресурс для себя, силы для того, чтобы завтра встать на работу, пойти в хорошем настроении. Игорю 35 лет, Ирина его друга дружина. Мы вместе 7 лет. Я очень доволен своим выбором, я ее обожаю. Есть чем сравнить, с кем сравнить. Конечно, она лучшая. Я долго ее добивался, наверное, это как-то добавило перцу в отношения, в хорошем смысле. Мы подходим друг другу во всем, я не постесняюсь сказать, вот как говорят королева в гостях и так далее. Королева. Але попри всі плюсы, все ж таки одна статья розбіжностей у этой пары есть. Игорь имеет давние хобби, якого дружина не поділяє. Я очень люблю порно-продукцию. У меня большая коллекция. Я с удовольствием пересматриваю фильмы, нахожу новые, Ничто попало. Я ценитель. У меня только дорогая, хорошая порнография. Есть любимые режиссеры, порнозвезды. У каждого нормального человека есть хобби, и у меня оно. Очень достойная. Вот как раз в этом смысле Ирочка меня не понимает. Она критикует, что порно заменило мне жизнь. И вместо того, чтобы заниматься ею, я типа того кинишка смотрю. Я считаю, что порнофильмы как раз разнообразят нашу жизнь. И в постели в первую очередь. Что мне это только в плюс. Я даже не понимаю, почему она равнодушна. Иногда мне кажется, что она холодная женщина, потому как к красивому порно нельзя быть равнодушным. И чем дальше, тем больше у нас конфликтов на эту одну и ту же тему. Она критикует меня, я начинаю поддевать ее, что если бы она была уверена в себе и так же хороша, то была бы спокойна насчет порнухи. Вот. Ну, это нормальное явление. Это все сейчас делают. Я ее не смотрю, поэтому, чтобы сказать, как, мне. Меня это вопрос не интересует. Красивая эротика, да. Камасутра, да. Но порнография это извращенное понятие любви. Ха, интересный вопрос. Ну, не для детей, во всяком случае, это точно. Если красивая порнография, почему бы не посмотреть. Это все естественно. Что О. естественно, то не безобразно. Да. <laughs> да. Отрицательно. Вы знаете, это извините за прямой текст, Я не знаю, это можно говорить или нет, но это ведет к страны на самом то деле. Наш герой описывает свои занятия как хобби. Мы можем быть с этим сгодны, что это действительно хобби, что это уже зависимость. В чем тут проблема у них Это может быть действительно его хобби. Но то, что он говорит, что у него происходят конфликты с его женой на почве его такого страстного увлечения, то здесь возникает вопрос. Они живут 7 лет. 7 лет это кризис семейных отношений. Кризис заключается в том, что партнеров начинают раздражать, и они начинают раздражать друг друга, и они начинают отстраняться. И если он этим занимался раньше, и они живы, да, То есть этот вопрос возник сейчас, или он на протяжении 7 лет. То есть об этом герой не говорит. То есть вопрос в том, что для него это хобби, а для его супруги, что это? И хочется сказать немножко о разнице, да, что такое вообще порнография. То есть э, человек, как, люди, которые смотрят порнографию, да, это понятно, это там сексуальное возбуждение, это, может быть, кто-то смотрит из-за того, чтобы посмотреть разнообразные позы, как как он пишет о том, что э, принести в свою жизнь какую-то новизну, да, а жена этого не принимает. Вопрос в том, что порнография это механический секс, это на уровне инстинкта. И чем отличается порно от эротики, потому что в эротических фильмах люди переживают не только соитие, сексуальное удовольствие, они переживают и эмоции, где они встречаются с радостью, с грустью, может быть, с изменами, с решением каких-то вопросов посредством того, что они находят человека, которого они истинно любят. И там это все совмещается с красотой тела, с ласками, с сексуальностью. То есть это эм, связь эмоций нашего духовного состояния и физического, в отличие от порнографии. И поэтому, э, когда э, человек смотрит да, то или иное кино, он в любом случае себя идентифицирует с какими-то героями, чего не хватает. И некоторым достаточно сложно встретиться с эмоцией грусти, печали. То есть, если это в его жизни ему когда-то разбили сердце и он не верит в любовь, то он говорит о том, что жизнь это секс, это сексуальное удовольствие и партнеры могут меняться и, ну, в общем, жизнь без секса это про любовь они не говорят. И поэтому что получает этот мужчина от просмотра? порнофильмах, то есть хобби, но в любом случае у него поднимаются, наверное, какие-то чувства, эмоции, он зачем-то их смотрит. Насколько часто он их смотрит, я не могу сказать, потому что он об этом не говорит. Да? То есть, и, и вопрос еще в том, как эти просмотры порно влияют на их отношения. То есть если отношения остаются здоровыми, секс присутствует в семье то действительно можно, то есть это, это неплохо, это не то, что это запретно или это нельзя смотреть, или это плохое кино, нет. Баланс. Человек уходит, смотрит порнографию, и он, его, его партнер, они перестают переносить ему удовлетворение. То есть он почему он что-то хочет. И то, что я вот слышала, как он подначивает да, свою супругу, в плане того, что если бы ты была бы так хороша, как? То есть тогда есть фантазия, что я хотел бы, чтобы ты была такой, как вот в этом какой-то из героинь, как я вижу в этом фильме, чтобы ты делала то же самое. И, и это ожидание. И очень часто любители порно вот, фильмов, вот этой всей индустрии, когда на обложках журналов постоянно появляются женщины с голой грудью, ну, обнаженные, и формы 90-60-90, вот эти стереотипы. То есть это может приводить к тому, что обычные женщины перестают возбуждать

грамотно отнестись до психосексуального развития своих ребенка чтобы потом уже взросла была гармоничной человеком в этом плане родителям необходимо принимать то что в возрасте от 3 до 6 лет у ребенка формируется структура характера которая называется чувственность сексуальность то есть любовь и чувственность сексуальность то есть это баланс между сердцем и гениталиями когда не принимается сексуальность ребенка, да, и есть, э, и в семье тема секса, она табуирована, и она стыдна, то дети это отзеркаливают. Вопрос в том, что э, очень сильно может быть доминирующая мама, либо для девочки доминирующий папа, приводить к тому, что секс это что-то запретное, что-то стыдное, и нужно только любить. Вот есть любовь, я должна быть хорошей девочкой, я выйду замуж только по любви. Плюс ко всему здесь еще очень большую роль играет не только семейная система, а и культуральные особенности. Потому что в нашей культуре, как принято, девочки хорошие, умнички. И если, например, то, что позволено мужчине, если он переспал за неделю с пятью женщинами, это круто, то для женщины, если она ну, меняет партнеров, это уже неприемлемо. И поэтому, когда ребенок растет в семье, да, и тема секса в любом случае поднимается, начинает спрашивать, откуда берутся дети. И вот эти, и вот, эти вот ужасные истории, что детей, что тебя нашли в капусте или принес аист, ну, может быть, если ребенок там 4 года еще не осознает, но с 5 лет, когда у него начинают формироваться мнения и когнитивные функции, ситуация такова, что ну, на самом деле страшновато, наверное, думать ребенку о том, что его принес аист. Как тут сохранить баланс, в первую очередь сказать о том, что так как девочки влюбляются в этом возрасте в своих пап, в мальчики, в своих мам, то очень важно здесь сказать, что ты хороший мальчик и хорошая девочка. И я люблю тебя и принимаю твою сексуальность, но я женат на твоей маме. И когда эти границы простраиваются, ребенок начинает переносить вот эти вот свои желания да, и вот такие вот свою сексуальность на других взрослых. И когда эти дети обращаются к дяде Толи или там к тете Зине и говорят, а я хочу на вас жениться или выйти за вас замуж, тоже если простройка границ идет, что э, я не могу на тебе жениться, потому что у меня есть жена, тогда, когда дети подрастают, они переключаются на своих сверстников и выстраивают сексуальные отношения. И в этом случае очень важно, чтобы не было насилия или, там, не допустить педофилии, вот, когда развивается эта структура. Потому что тогда структура травмируется. И это уже может привести действительно потом к такому нарушению в сексуальном поведении. Ну если здоровая семья, если там формируются здоровые альянсы, потому что что такое вообще вот этот возраст? Это возраст не просто даже формирование там сексуальности, любви, чувственности, это возраст фантазий, возраст экспериментов, когда дети начинают играть в доктора, а покажи, что там у тебя, покажи, что там у тебя, чем мы отличаемся. И если за это наказывать, то это тоже про то, что здесь что-то стыдно, здесь запретно. Есть определенные книги для детей, где идет описание того, как появляются на свет дети, очень популярно, с картинками, то если родители будут готовы к тому, чтобы вместе с ребенком изучить эту книгу, объяснить, что это нормально, это происходит. И с моей точки зрения очень важно сказать о том, что ты появился на свет, в первую очередь, потому что мы с папой или с мамой встретили друг друга и полюбили. Мы очень любили друг друга и любим до сих пор. И когда дети видят взаимодействие родителей, что не могут при них обниматься, целоваться, выражать эмоции, у детей формируется такая картина мира и восприятие отношений. Хотя я же говорю, хотя не только семейная система влияет на это. Если это очень религиозная культура с запретами или очень религиозная семья, то это тоже табуированная тема. И тогда идет отказ от гениталии, от секса, и то есть я жду своего принца, то есть только ты нужен мне, и если ты на мне женишься, я буду любить тебя всю жизнь. Вот это идут такие определенные романтические фантазии. Как фантазии воплотить в реальность я жду своего принца, или я отдала свое сердце, и теперь никого любить не буду. И это вот вопросы романтики, ожиданий чего-то, да, а как, как, встречаться с реальностью, как встречаться с тем, что партнер не может принадлежать тебе всю жизнь, и ты его может, будешь любить, но если он куда-то денется, что делать, как с этим встретиться?